Всем привет, ребята, с вами, как всегда, Влад43К. Извините, что давно не было видео, но сейчас я переселился в другой город. Сейчас вам экскурсию проведу. Вот в этом отеле я живу, потому что все-таки денег у меня закончилось, у меня слишком большой дом. Тут у нас вокзал, поезд, кстати, приедет, самый отель, тут загородный дом. Кафешки, не обращайте внимания на вот это сообщение. Такой лес, стульчики на природе можно. И он, если честно, огромный. Я купил, он огромный. Тут у нас Икея, конечно же. Вот так вот. Пока что у нас живется, все хорошо. Пойду к себе в дом, наверное, скоро куплю машину. Да. Наверное, скоро куплю машину, потому что как бы тут все-таки нет. Да, это город красивый. Нет, ладно. Извините, машину я сегодня не куплю. Денег мало. Слишком много я перепокупал. Кстати, вы понимали, этот отель стоил. Вот почему мне хватает денег. Что этот отель стоил, чтобы вы понимали, 200 тысяч. 264 тысячи. А еще такая большая цена не только за большой отель, так еще и за такой огромнейший город. Вот такой он с высоты. Из-за такого размера огромного я тут просто не смогу ничего купить. То есть. Кстати, ладненько, пойду к себе в отель тогда. Куплю кровать. Вот 3 минуты. Ребята, извините, я не смогу обустроить свой отель, потому что предметов 281 в город. Ладненько, вот почему я потратил все деньги. Тут все-таки тут стена была. Но я такой богатый. Я решил добыть обсидиан вручную алмазной киркой. Долго, по-старому. Короче, извините, он нам помешал немного. Вот такой у нас город. А вон, кстати, кто-то, в общем. Ладненько. И вот, наконец-то, я могу завершить постройку порталов. Какая срочная эвакуация? Подождите, в какой стране? Извините, чисто их не было. Бомба. Боже! Ё-моё, что это за взрыв был? Так что тут здание, блин, короче, всё.